Второй день Кытьяс. Охотничьи забавы закончились. Сегодня собираются соревноваться спортсмены. Мала да велика. Подготовка трассы – это обязательно перед соревнованиями. Наверное, главный спортсмен сегодня будет. Сегодня -3. Это, в принципе, замечательно для детского Кытьяса, но ветер пронизывающий. Спортсмены начинают собираться. Так, детские спортсмены собираются. Очень даже небольшие спортсмены. По экипировке чувствуются спортсмены. Не первый день. Как пришли, сразу тренироваться стали, разминаться. Ну, другие подхватили это дело. И даже эти тренироваться стали. Так что идет. Ну, какие соревнования без горки? Горка – это самое главное. Ждем начала. А ты боялся, что здесь мы никого не увидим. Посмотри, сколько здесь любителей покататься на лыжах. Да, вот это здорово. Но я все-таки же боюсь, что опять придет снежная королева. Чтобы у вас здесь ничего не случилось, я заморожу все лыжи в мире. Не получится, снежная королева. Ну что ж, посмотрим. И знаешь что? Мы найдем все-таки, как растопить твое ледяное сердце. Да ведь, ребята? Тренируйте, чтобы мальчиков обгоняла? Да. Правильно. Не дай бог она выиграет. Вот смеху будет. Главное до старта довести. А там он жизнь покажет. Наши мальчики тоже будь здоровы. Вот они, там круг вперед идет, и опять вот они оказываются. Первый старт самых маленьких, самых отчаянных, считай. Точно отчаянных. Ну, парень, покажи, что мальчики не лыком сшиты. Вот только нельзя так. Что, за ручки нельзя? Нельзя, да. А вот так надо? Только поднимать. А, вы в принципе одни. У вас можете как-нибудь дойти. Ну, да. Вы уж как-нибудь. Да, все, нормально. Катя, езжай! Нифига себе, девочки. Ну, это олимпийским чемпионкам нос утрут. Чуть-чуть-то подрасти осталось. В принципе, этот почти не отстает. Победительница. Молодец, заслужила. Катя, давай. Саня, ты видела? Я первая приехала. И сколько же они прошли? Ну все, Соня, теперь твоя Молодец. очередь побеждать, да? Ну, на финише можно и полежать. Мы за Соню будем болеть. Ну, на 10 километров самые крутые спортсмены и спортсменки. Через 10 метров финиш. Артем молодец. Только прошел. Ну, ясно дело, любитель скоростного хода. В будущем. Ну, спортсменам на 10 километров мужчин и женщин порядочно. Мы что, расслаблены, надо разогреть. Они пойдут налево и там прямо выходят на дорогу, по дороге там конусы, обратно в дорогу выходят и все, пошли. Зрители готовы кричать ура спортсменам и спортсменкам. На старт приглашается участник. Без съемок куда? На старте приготовились. Раз, два, Бывает. Кто впереди? Капитальная скорость. Как ветер несутся.
Однако. Ну, главное, участие тоже неплохо. Нормально. Первый круг прошла номер 42, Остапова Вероника. Нифига. Группа поддержки. Не боится, что в снегу утонет. Жизнь все случайности. Вот едут. Чуть-чуть осталось. Уберите сходу, что получается, не по кругу, но маленькому побегут. И сюда вот к ним также на финиш. Все, готовы? На старт! Внимание! Марш! Поехала, Соня, давай! Ух ты. Давай, Соня! Однако. Герой на приз. Пару конфет хотя бы надо дать. Не понял, финиш подскочила и дальше бежит. Как народ переживает. Давай, обнимайтесь вместе с Ксюшей. Молодец. Не понял. 10 километров закончили. Офигеть. Номер 12, Князев Юрий. Финиширует номер 11, Логиновский Тита. Героями, спортсменами и кто попозже идет. Саня, финиш, молодец! Ну что, Лариса? Соревнования семейных пар. Огнетовы, да. Видите, 2 ребенка, а здесь уже 3 ребенка. А вот этот главный ребенок, видите еще как? А у вас больше нет детей? А, здесь 4 у нас получается, еще малышок. Как зовут? Илона. Илона, держи эстафетную палочку. На старт. Внимание, марш! Обходите там. Алло, обходите там. Вот так. Передали. Вы последний, да? Все. Есть. Передаем маме. Отлично, побежали. Передай папе. Записывайте первое. Второе место. Передает маме. Брату. Брат пошел. Здоров. Наталья, помогай. Ничего страшного. Давай, молодец. Умничка. Молодец! Людмила Борисовна. Браво! Мама идет! Здорово! Следующий участник дома. Так, папы! Папы идут! Быстрей, Ваня! Первыми здесь закончили. Молодцы, да. Держим. Здорово. Папа помогает. Молодец. В руки и побежала. Прыгает. Ух, как хорошо прыгает спортсменка. Так. Вот. Ой, хорошо, красиво. Очень красиво. Вернулся. А еще играет. Ты посмотри.
Валенки подходят, да? Ой, красиво прошел. И прямо. Опа! Ой, мама молодец! Мама назад! Назад! Иди, Надь! Папа! Папа молодец! Футболист! О чем мы говорим? Так. На старт! Мама! Так, ну что, готовы? А там два раза папа сделает. Внимание, марш! Очень аккуратно, бережно, бережно своих детей несем. Бережно. Пошли. Бережней. Не роняйте. Первыми. Вот на папу, да, вот на папу оденьте. Папа, вообще там нету. Нет, там нет. Вот семья наций сюда. Сюда ворота, кто у нас стоит, решайте. На площадке остаются только те, кто в юбках. Команда готовы? Начали! Пинаем! Вот! Так! Опа! Опа! Бежим! Оп! Оп! Руками не трогаем! Ага! Пинай, мама! Самое интересное, родители не дают поиграть детям. Вот. Ну, кто же забьет? Все можно ставить вот так. Ну, хоть забейте один гол. Ай! Молодец, папа! Явно футболист. Штанга! Молодцы! Детки сюда! Детки сюда! Играем! Забиваем! Нужен гол! Гол нужен! Мимо! Давай, пинай быстрей! Опа! Все, подошли, пожали руки. Молодцы! Мы вас запомнили. Соревнования закончились, расходимся. К сожалению, лыжню с высоты не удалось показать. Крайне низкая облачность, когда выше 50 метров все скрывалось в тумане. Все соревнования Кыртьяс прошли на лугах около села Йортом, по-старинному Кыргород. Впервые село было упомянуто в российских документах в 1608 году. То есть крупнейшие города России типа Красноярск, Новокузнецк, да и Таганрог с Тамбовом просто дети по сравнению с ним. Что тут сказать? Снежная королева против Кыртьяс оказалась слабенькой. На следующий день наступила оттепель. Кыртьяс расступили в вредину.